У Росії знову лякають ядерною війною через заяву американського ведучого. Реакція голови Держдуми РФ В'ячеслава Володіна на нещодавні слова американського журналіста Такера Карлсона про можливі плани ліквідації президента РФ виглядає як черговий приклад гіперболізованої риторики, характерної для офіційних заяв Кремля. Володін коментуючи цю заяву, назвав її злочином і загрозою глобальній безпеці. Одночасно попереджаючи про потенційну небезпеку ескалації до ядерного конфлікту. Однак, незважаючи на такі драматичні формулювання, ці слова виглядають більше як спроба зберегти увагу громадськості на зовнішніх загрозах, що є потужним інструментом пропаганди, що використовується Росією для відволікання уваги громадян від внутрішніх проблем. Тим часом у Ростові на Дону у середу, 29 січня, пролунали вибухи. Очевидці повідомляють про кілька потужних детонацій у небі над містом, а також про роботу системи ППО. Подібні звуки також зафіксували у Таганрозі Ростовської області. Крім того, британська розвідка оприлюднила супутникові знімки наслідків атак по нафтобазі в Енгельсі. Йдеться про базу Комбінат Кристал, яка забезпечує паливом військовий аеродром. За даними британських військових. Перший удар 8 січня спричинив масштабну пожежу, яку гасили кілька днів. 14 січня завдали другого удару, що знову призвело до загорання. Аналіз супутникових знімків від 21 січня показав знищення чотирьох паливних цистерн і пошкодження ще десяти. Тим часом на Корщині російські війська зазнають значних втрат у боях проти Збройних сил України. За даними Форбс, російські морпіхи та десантники кидають бронетехніку прямо на позиції українських військових, але не витримують супротиву 47-ї механізованої бригади ЗСУ, оснащеною бойовими машинами М2 Бредлі. Попри накази Путіна прорвати оборону до лютого, навіть із чисельною перевагою, 60 тисяч військових проти 20 тисяч українських захисників. Російсько-північнокорейські війська не змогли досягти суттєвих результатів велика ж новосілка вона розташована фактично на стику трьох областей: Донецька, Дніпропетровська і Запорізька. І отут знову ж таки якими можуть бути далі дії ворога? ну, там до стыка далеко, это Новоселка ближе уже, там две, два, населенных пункта. Новоселка на западнее и Великая Новоселка на восточнее. Великая Новоселка чуть вглубь Донецкой области, там до слияния еще далеко. Потому, я думаю, если россияне будут как-то двигаться, будут двигаться на север. То есть в ближайшее время они будут использовать Великую Новоселку в как базы для увеличения плотности своих войск на этом направлении, для, как такие плацдармы, им надо тылы подтянуть. Дальше им двигаться на данный момент, ну, не с руки, это точно. Пока не подтянутся тылы, пока не накопятся они в Великой Новоселки во временке, а только после этого они будут принимать уже решение, куда дальше двигаться, ну, исходя из определенной логики введения военных действий, они, скорее всего, будут двигаться на север, в сторону Покровска. Сначала для того, чтобы перерезать трассу на Курахова с Запорожья на Донецк. Это трасса, которая питает Кураховское наше направление. И Константинополь, и Улаклы, и Дачная Это под, под Курахово, которое мы удерживаем на данный момент. То есть, скорее всего, именно такая будет задача поставлена. Смысла двигаться в сторону Запорожской или Днепропетровской области со стороны Великой Новоселки на данный момент логики нет абсолютно никакой. Вряд ли россияне это будут делать. Вже кілька днів поспіль наші військові інформують про те, як наші снайпери розносять російські та північно-корейські війська в Курській області РФ. Зараз власне, що стосується Курської області, РФ, про що можемо говорити, і як ви там оцінюєте динаміку бойових дій? Ну, Северная Корея сейчас приняла решение, может быть, понятно, с военно-политическим руководством России отвести на доукомплектование те части северокорейские, которые были развернуты на курском направлении. Mm -hmm. После доукомплектования, скорее всего, не обратно вернуться на выполнение боевой задачи. Либо если э, давление Трампа через Си Цзиньпиня на Ким Чен наусили, усилится, они могут, в принципе, отвести личный состав. Но техника как шла, так и идет. Северокорейские сейчас. Заходят САУ, Коксаны, довольно-таки опасное оружие, вот они пытаются их развернуть на Курском направлении. Заходят РСЗО корейские, то есть достаточным количеством боеприпасов. И Северная Корея будет дальше участвовать в войне против Украины. То есть здесь надо четко понимать, даже не в зависимости от принятия решений по личному составу. Оно еще половинчато, 50 на 50. Могут доукомплектовать и поставить в строй, могут отвести и больше, допустим, не перебрасывать. А наши действия там на этом направлении они продолжаются с основной задачей создания буферной зоны. То есть сейчас уже можно говорить, эта задача переросла именно в основную создание буферной зоны демилитаризованной и денацифицированной, если перефразировать некоторых великих ораторов российского военного искусства орального имеется в виду. Так вот, если их перефразировать, то примерно вот такие задачи наши войска будут выполнять на Курской территории, где милитаризация идет, уничтожение российских войск, это основная задача нашей армии. Ну а денацификация россияне сами практически уничтожают всю инфраструктуру, разрушая, разрушая деревни, поселки, дороги разными типами вооружений. Потому вот выполнение этих двух задач в ближайшие несколько месяцев как минимум будет заниматься наши войска на этом направлении. Очень хорошая, в принципе, с точки зрения географии, сам по себе плацдарм, левый берег Сейма. Там можно работать и работать. И вдоль самого берега через Теткино двигаться, допустим, в сторону Рыльска, и выходить на тот же Рыльск, на Львов со стороны Суджи. То есть очень много направлений, которые можно использовать как раз для под основную задачу, от то, той, о которой мы уже сказали. До речі, про північно-корейську зброю, яку використовує Росія, зараз і поставки якої не припиняються днями. Речник центру протидії дезінформації про РНБО Коваленко сказав про те, що ну дуже сильно залежна якраз від північно-корейських боєприпасів на фронті РФ, і за його словами понад 50%, А місцями на певних ділянках понад 70%, БК, артилерії міни КНДРівські. Скажіть, будь ласка, зараз у Росії взагалі криза із виробництвом боєприпасів, і крім північної Кореї, є ж безпекові угоди про стратегічне партнерство Росіяни з Іраном із Білоруссю. Так, от ці країни чи можуть в такому ж обсязі, як Північна Корея, допомагати Росії? Ну, Беларусь они практически все уже обобрали, у Лукашенко только усы и трусы остались, мы как-то с вами это говорили, там уже нечего взять. Он сам уже просит то орешники, то какашники, то кокошники, что-то уже запрашивает, понимая, mm -hmm. что его практически обезоружили запросы российской армии. Иран не готов сейчас в больших количествах поставлять в России, почему урана впереди серьезные проблемы, наоборот, Иран сам уже начинает получать Су-35 с России. Это та связка F-16 и Су-35, которая три года практически продержалась. Нам не дали F-16, Ирану, России не дали Су-35. Вот сейчас сейчас началась поставка Нам МФ-16, ну а Су-35, которую получает Иран, практически, скорее всего, это будет за денег. То есть, будут закупать прямые платежи и Иран сейчас будет сам вооружаться. Остается Северная Корея и Китай. Ну, Китаю, скорее всего, посоветовали не сильно участвовать в российской, российско-украинской войне или, по крайней мере, не сильно светиться. Потому Северная Корея. У них есть договор с Россией о взаимопомощи военной, в том числе и под этот договор северокорейцы будут поставлять России те виды вооружений, которые у них в принципе есть, и еще с прошлого тысячелетия достаточно больших количеств. Я бы не сказал, что у России такой какой-то кризис, почему Потому что она производит определенное количество боеприпасов, техники, ставит строй солдат, но этот кризис может начаться, если увеличится боевых действий как раз вот перерасход техники перерасход боеприпасов напрямую зависит и вообще расход в том числе напрямую зависит от интенсивности боев сейчас линия фронта больше тысячи километров практически вся горячая в горячем состоянии начиная чуть ли не от Васильевки и заканчивая тем же куском естественно потребность в технике боеприпасов возросла в несколько раз вот часть можно сказать, половину этого запроса поставляет Северная Корея. Россияне производят достаточно немаленькое количество боеприпасов. Просто расход очень большой в таком объеме, в который сейчас есть. Если остановить боевые действия или опустить определенный градус, Россия сможет не просто производить и использовать, еще и производить и накапливать боеприпасы, что нельзя ни в коем случае дать такой возможности россиянам. То, что они сейчас делают, кстати, по ракетам. Они производят ракеты, складывают их в места хранения, а, естественно, увеличивая мощность одного залпа, допустим. Понимая, мы это прекрасно понимаем. То есть россияне сейчас имеют больше тысячи ракет. Как минимум идет складирование, причем оно не только по душу украинскую, это, скорее всего, уже и по натовскую. Ну, по крайней мере, для чего-то они их складируют. То есть сами ракеты производят довольно-таки в больших количествах. Ну а пока, пока потребность в технике боеприпасов есть, россияне будут их покупать не за дарма, естественно, то есть покупать будут в Северной Корее, пытаясь как-то обеспечить ну, определенную боевую мощь российской армии в местах наступления или обороны. До речі, про Лукашенка, якого ви згадали, і Арешнік в цьому контексті в день свого переобрання в неділю Лукашенко зробив заяву про те, що із дня на день має Арешнік прибути до Білорусі. От він хоче його розмістити десь ближче до Смоленська. Російські ось ці яструби, вони про Арешнік вже мовчать останній місяць, так точно. А Лукашенко чому заговорив про це? Ну, они носились как минимум год с передачи ядерного оружия Лукашенко. Ну, вот рассказывали, уже передано, уже прикопано, уже размещено, уже из погребов вытащена картошка, туда завезли э, тактическое ядерное оружие, вот уже там сидим ждем, э, высиживаем эти яйца ядерные, ну и так далее и тому подобное. Ну, это все было просто риторика. Ну, нет ядерного оружия у Лукашенко, вот нет. 12 ГУМО не передаст Лукашенко ни одного ядерного заряда. Та же самая картина и с Ну, есть у них там пара ракет, так она еще не дошла до серийных испытаний сама по себе ракета, а еще от рубежа этого Р-26. То есть это нереально РС-26. Нереально еще и Лукашенко. Расположить они могут, по большому счету, этот Орешник где-то поставить. Только КПД от него что никакого нет. Ну, заходят там несколько кинетических зарядов по какой-то по какой-то площади, и не более того, что оно ему даст. А вот то, что как минимум один-два удара по Мозельскому НПЗ и по Нафтану полностью лишат экономику Беларуси определенных нефти, если можно так сказать, так это на раз-два-три называется. И туда орешник не надо, там 50 километров от нашей границы – до Мозыря. Ну, несколько беспилотников и Мозыря нет, и останавливается вся экономика Беларуси, и остановится не только экономика, остановится еще и передвижение, потому что это основные заводы по производству. Ну, Мозырь под нами практически, а Нафтан чуть дальше, туда ближе к странам Балтии, но тем не менее, достать все наши беспилотники могут, и Орешник не поможет абсолютно ну никак. А тем более дальности, все-таки это ракета средней дальности, ближе к межконтинентальных, баллистических. Почему по кому он, по Лондону, что ли, ею, по, вернее, ей попытается достать? Так британцы отминусуют вообще весь всю экономику в Беларуси на раз, два, три. Я думаю, это больше все-таки информационный, информационный поток, не более того, Лукашенко надо что-то о чем-то поговорить. А тому, чому вже перестав говорити Путін, от і він його риторику переймає. про Мозорське НПЗ. До речі, в ніч на день сьогоднішній, на 28 січня, російський дрон Камікадзе Шахет був збитий в Мозорському районі Білорусі. Про це повідомив моніторинговий проект Білоруський Гайон. Тобто, зараз для Мозорського НПЗ небезпеку складають російські шахеди, які росіяни запускають. Ну, Они, когда запускают шахеды, допустим, нарываются на нашу систему ОРП, она тушит или даже иногда выжигает приемные антенны спутниковые, по которым идет шахет, естественно, он разворачивается практически на ноль, на север и уходит для, до, до восстановления связи. И вот этот разворот на север он иногда попадает по Беларуси, иногда по России они уходят иногда по беларуси то есть это тоже северное направление но вот в этот раз попался на по трассе попался тот же мозырь мозырь имеется но это же не мозыльский завод как таковой это в сторону мозыря летел шахет его попытались сбить белорусы сбить но говорят что сбит Вопрос в том, что россияне ж не собираются останавливаться. То есть не этот шахет, так следующий шахет. Долетит до Мозыря, отминусует Мозырь уже россияне. Но будет потом Лукашенко с Путиным, будут спорить, кто из них дурак. Тот, который поменьше или тот, который побольше. Разорвать, если российский дрон долетит до Мозырьского НПЗ, про що вы говорите. Лукашенко может разорвать эту угоду про стратегическую сотрудничество с РФ? Да вряд ли. Ну, это ж тут, можно сказать, пограничный инцидент. Идет боевые действия, алгоритм, я уже рассказал, алгоритм действий без связи любого, по большому счету, дрона. Ну, не любого, но основная, основной механизм восстановления связи, то есть уход либо по тому маршруту, по которому ушел ша, шел шахет или беспилотник, до восстановления связи со спутником, либо разворот на север и уход в определенную сторону, опять же, для восстановления связи под задачу ухода по, из-под РЭП противника. То есть это стандартный механизм, и по большому счету ничего не предъявит Лукашенко абсолютно никак. То есть у них одна из задач, это вот такие шахеды, которые РЭПом затушены нашим и уходят на север в сторону Беларуси, просто сбивать. То есть це така рутинна робота, причому она вже йде практично рік, як тільки у нас з'явилися серйозні системи РЕП, вона вже десь згодом и і білоруси для них це в порядку вещей. Міністр закордонних справ Франції анонсував, що до кінця першого кварталу 2025 року в українському небі з'являться французькі міражі. Наскільки це посилить наших оборонців неба? Ну, звено уже работает французских миражей. Это понятно было, в районе Нового года они где-то появились. Говорят, что они используются в качестве эм, обуче обучения. Но я думаю, для выполнения боевых задач тоже используют. Потому что запустить, допустим, Storm Shadow, Scalp или Hammer – это основные ракеты и авиационные бомбы, планирующие, которые и управляемые, которые есть сейчас на вооружении у нас, можно миражом, и, скорее всего, они уже используются в том числе. Но звено там 3-4 самолета. Для того, чтобы полностью поставить, скорее всего, это будет как минимум эскадрилья, там с определенным коэффициентом самолетов, может быть, 14-18 самолетов в среднем. Я думаю, в течение полутора-двух месяцев мы получим полностью эскадрилью, она будет выполнять уже боевые задачи в полном объеме, исходя из, тех, из той номенклатуры вооружений, которые будут передаваться. Ну, стандартные вооружения, которые уже есть, Тромшеду Скалпы, они могут их нести. Хаммеры – это французская авиационная бомба, тоже очень хорошо себя показала, работает из-под миражей. Это ракета МИКА «Воздух-воздух» для выполнения боевой задачи уничтожения воздушных целей противника. То есть в качестве самолета ПВО, плюс есть информация о том, что дорабатывают их серьезными системами РЭП, для постановки помех российской ПВО для выполнения задач уже для работы по земле. Там есть довольно-таки большой спектр ракет, воздух-земля, причем воздух-корабль, то есть противокорабельные ракеты, воздух-земля под разными видами управления. Потому самолеты эти, как только первая эскадрилья зайдет, мы сразу их увидим. Скорее всего, она будет использоваться на южном направлении. Это оптимальный вариант использования именно этих самолетов. Для форсірування Дніпра для удару по Криму, тобто для роботи по морському побережжю или по морю, тобто, по кораблям Російської Черноморской флоти. у НАТО офіційно підтвердили спробу Росії вбити гендерактора Рейнметал. Про це зараз інформує Reuters, Посилається на заяву помічника генсека НАТО з питань інновацій Джеймса Апатурая. Він зазначив наступне: що кампанія саботажу включала цитата сходження поїздів з РЕВК, підпали напади на майно політиків та погрози організувати вбивство лідерів галузі. Такого рода. Е наезды, если так можно сказать, или попытки, угроз, но это все равно, что ежика голой задницей э, испугать. Почему? Потому что все производители вооружений, но они уже пуганные и перепуганы. Ну представьте, целая корпорация, которая производит оружие и продает его по всему миру, то есть выполняет боевые задачи. Ну что им там какое-то там... КГБ или ФСБ, у них система безопасности, личной безопасности такая, что они, наверное, и пришельцев с Марса там или откуда-то не боятся в этом смысле. Тем более за Рейн-Металом стоит Блэк-Рок. Да только если руководители Блэк-Рок, это самый большой инвестиционный фонд, а больше 10 триллионов долларов в управлении. Если они только косо в сторону Москвы посмотрят, их просто не станет на раз-два-три. Поэтому, я думаю, это больше такие попытки информационного вброса для поднятия престижа российских спецслужб, не более того. Неважно, кем они вброшены, россиянами или противоборствующей стороной. Ну вот попытка, по крайней мере, но негативная попытка. Почему? Потому что все прекрасно, те, кто разбирается в производстве вооружений, все прекрасно понимают, что такое личная охрана руководителей такого рода комплекса. А тем более уровня Рейнмета. Наскільки в 2025 году может побольше от русских провокаций, еще до НАТО, в частности в Балтийском море? Ну пока э, не успокоят россиян, пока Балтийское море, которое сейчас уже можно сказать внутреннее море НАТО после того, как Швеция и Финляндия вступила в НАТО, там только вот Россия болтается ненужным, ненужным додатком. Я думаю, еще может быть пару-тройку таких серьезных инцидентов, и военных в том числе, и российский флот, и авиацию российскую просто посадят. Там может появиться, допустим, визитки Буданова или Яроша, это уже так специально по 14 год вспоминаю и остановятся такие попытки. Есть вероятность, вернее, есть возможность, по крайней мере, успокоить россиян на Балтийском море. Вот они еще просто, они щупают ту грань, красную линию так называемую, до которой еще можно там потоптаться. Но будут однозначно еще по провокации. Вот их, это же Россия. Они, они наглеют до тех пор, пока не получают по морде. Мы видели это, как это происходило в Турции. То есть наглели-наглели, пока в конце концов дали команду за несколько секунд зашедший самолет. На несколько секунд зашедший самолет в турецкое воздушное пространство был просто уничтожен. Но Та же самая картина и в Балтийском. Скорее всего, либо наш ГУР, а он может делать, выполнять боевые задачи в любой точке мира против российской военной техники и личного состава. Или кто-то из спецслужб уже стран, которые, по крайней мере, рядом с Балтийским морем, будет принято решение на затопление очередного какого-нибудь российского военного корабля, который будет пытаться нанести какое-то поражение, допустим, тем же кабелям, трубам, продуктопровода, там очень большая коммуникация по дну Балтийского моря, и их попустит, россиян попустит сразу, и говорю, их надо просто ударить. Общение с российскими федерастами должно начинаться с удара с, с ноги, лучше по морде лица, а потом спрашивают, что не хотят. По-другому, это, это часть общества мирового она просто не понимает. Ну, вот, стосовно того, как вы видите, зараз же Трамп собирается з с Путиным. багато у него инструментов для тиску сейчас на Путина? Ну, если Трамп собирается общаться с, на данный момент основным, наверное, террористом в мире, так он становится таким же террористом. На руках у Путина кровь сотен тысяч украинцев, причем убитых украинцев, покалеченных под миллион, то есть согнанных с мест компактного проживания больше десятка миллионов если у Трампа такие мысли есть, общаться с этим чудовищем, то есть это, это же не человек, это и не террорист, не человек, это, это вообще что-то что, -то, что -то из области нечеловеческих действий как таковых, так Трамп будет таким же, то есть его будут воспринимать так же, как сейчас Шольца того же, вот от одного звонка Шольца, Путину Шольца воспринимают как такого же самого террориста, как и Путин. То есть он опустился в глазах всех и вся. Та же самая картина из Трампа. потому я пока не понимаю, для чего это Трампу надо. Зачем ему общаться с, грубо с Гитлером? Ну вот это вот Гитлер-2. Кто бы сильно хотел там во время Второй мировой войны с Гитлером общаться? Вот та же самая картина и сейчас. Роман Григорович, щиро дякую вам за розмову, за те, що знаходите часто можливість долучатися до наших стрімів, як завжди, вас раді бачити на нашій ютуб платформі. Бережіть себе і до скорої зустрічі вже у найближчу п'ятницю. До сьогодні.